GL-ку, она стоит с лета. Летняя солярка. Вся уже в сугробах. Ее сначала надо откопать. Все, я выставился еле как-то. Все низко. Он на пневме упавший. Пушку поставил, зарядил. Укутывать его не буду, потому что нахрен ветра нету. Не надо на меня ворчать, что я его не укутываю. У него тепло идет как надо. Я тут все контролирую, если понадобится, поставлю. Так это выглядит изнутри. Вот бак. Тут глушак греет, сюда доходит. 15 минут подогрели, запустили. Насосик гудит. Вот как его слышно. Сейчас он должен пройти. Гудение, ушла теплая солярка, в него попала, насосик отошел.